мы и есть СДПК. Мы будем требовать и добьемся проведения внеочередного съезда партии и полного переизбрания всех ее нелегитимных органов. Мы проведем чистку рядов СДПК от коррупционеров и воров. Нашу партию захватили и присвоили контрреволюционеры и миллионеры, чиновники бывших диктаторов и их подхалимы. Коррупционеры всех сортов ринулись записываться в СДПК. Те, кто вчера бросал нас за решетку, издевался над нами, вдруг оказались в первых рядах партии.